जय श्री गुरु गुरानंद राधा रवि माधव जो की जय श्री राधा रमन बिहारी राधा बिना बिहारी राधा नयन बिहारी जो जय श्री गोविंद गोपीनाथ नर नम हम जो की जय राधा दामोदर श्याम सुंदर गोकुल नंद राधा रमन जो की जय नित्य वा कृष्ण विष्णु पाद स्त्रोत्र सत्य श्रीमद भक्तिवेदांत नारायण गोस्वामी महाराज की जय नित्य वा कृष्ण विष्णु पाद स्त्रोत्र सत्य श्रीमद भक्तिवेदांत वामन गोस्वामी महाराज की जय नित्य वा कृष्ण विष्णु पाद स्त्रोत्र सत्य श्रीमद भक्तिवेदांत त्रिविक्रम गोस्वामी महाराज की जय नित्य वा कृष्ण विष्णु पाद स्त्रोत्र सत्य श्रीमद भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज की जय नित्य कृष्ण विष्णु पाद स्त्रोत्र सत्य श्रीमद भक्ति जीवन जनार्दन गोस्वामी महाराज की जय नित्य कृष्ण विष्णु पाद स्त्रोत्र सत्य श्रीमद भक्ति दायित्व माधव गोस्वामी महाराज की जय नित्य कृष्ण विष्णु पाद स्त्रोत्र सत्य श्रीमद भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज की जय नित्य कृष्ण विष्णु पाद स्त्रोत्र सत्य श्रीमद भक्ति वैभव पुरी गोस्वामी महाराज की जय परिव्राजक आचार्य स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति वल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज की जय परिव्राजक आचार्य स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति विबुद्ध बदायन गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला प्रविष्ट विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति रक्षक श्रीधर गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला प्रविष्ट विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर शिव प्रभुपाद की जय कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य शिव गौरकिशोर दास जी महाराज की जय कृष्ण विष्णु पाद सच्चिदानंद शिव भक्ति विनोद ठाकुर की जय कृष्ण विष्णु पाद वैष्णव सर्वभौम शिल जगन्नाथ दास जी महाराज की जय श्री रूप अनुग गौड़ीय गुरुवर्ग की जय श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्री जीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ शुक्र स्वयं प्रभु की जय स्वरूप दामोदर हरिमंदन दीदी श्री गौर परिषद वृंद की जय नमाचार्य शिव हरिदास ठाकुर की जय प्रेम सिखो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिव सुधी श्री गौर भक्त वृंद की जय नवदीप मंडल की जय व्रज मंडल की जय क्षेत्र मंडल की जय त्रिभुवन मंडल श्री हरिनाम संकीर्तन की जय चर संप्रदाय चर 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 धाम की जय अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय समग्र गौर भक्त वृंद की जय गौर प्रेमानंदे हरि हरि अज्ञानतिमिरांधस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितां येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छाकल्पातरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः आनन्दलीलमय विग्रहाय अमवदीव्य च विसुन्दराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते नित्यानन्दनमस्तुभ्यं प्रेमानन्दप्रदायिने कलहो कल्मषनशाय जह्नवपतये नमः अजनुलाम्बितभुजौ कनकवदातु सङ्कीर्तनाय कपितरौ कमलयताक्षं विश्वम्भरो द्विजवरो जगदर्मपालो वन्दे जगत्प्रियो करो करुणावतारो कलो कनकजलदगत्रो नीलशोनब्जनेत्रो मृगमदवरबाल मालतिकूण्डमाल तरलतरुणवेषु नीलपीताम्बरेषु स्मरणिबृन्दनिकुञ्जे राधिका कृष्णचन्द्र अङ्गश्यामलिमचितविरवितो मन्दीकृतिन्दीवरं जद्यं जगदरोचिशं विदधतां पत्तं परास्य श्रियं वृन्दारण्यनिवासिनं हृदलसद्दामाभिरामोदरं राधास्कन्दनिवेशितोज्ज्वलभुजं ध्यायेयं दामोदरम् तवैवस्मि न जीवमि त्वया विना इति विज्ञाय राधे त्वं नयमं चरणान्तिके श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे Прежде всего, мои бесчисленные донаты пранамы, лотосным стопам Шила Гурудева, Нити Лила Правишна, Ом Вишну Пада, Стутра Сота Шишимат Бхактивиданта Нараяна Госвами Мараджа. Также Парам Гурудевов, Нити Лила Правишна, Ом Вишну Пада, Стутра Сота Шимат Бхакти Прагьяна Кешива Госвами Мараджа. Нити Лила Правишна, Ом Вишну Пада, Стутра Сота Шимат Бхактивиданта Свами Прабхупады. Все Рупануга Гуру Варги, также дорогим преданным гостям, собравшимся в Тернополе. Всегда я очень рад быть здесь, потому что Тернополь отличается тем, что преданные серьезно практикуют. Преданные
уже не один десяток лет в основном в движении, и это всегда дает особое настроение. Да? Поэтому мы можем говорить о более глубоких вещах. Также иногда приходят гости, новые преданные, так что всегда мы можем говорить и вглубь, и, что называется, вширь, и глубоко, и широко одновременно. Итак, Хари Кришна. Итак, вчера мы начали очень глубокую тему, это Махат Санга. Махат означает возвышенное, Санга означает общение. Что означает общение с чистым преданным? Да? Есть три вида преданных, есть три уровня, в общем смысле. Каништха, Мадьям и Уттам. Каништха означает «ка», означает «без», ништха означает «твердой веры». Преданный, который еще не достиг платформы ништхи, то есть начинающий бхакта. Часто его называют пракрита джан, пракрита бхакта. То есть он материалист. Хотя он порой даже прикладывает серьезные усилия, все равно он постоянно отвлекается на что-то. Потому что пракрита, то есть пракрити, материальная природа, притягивает его к себе. Но чтобы этого не случилось, мы вчера говорили, нужно крепко держаться за наставление Гурудева. Ученик сравнивается с человеком, которого Гурудев вытягивает из колодца. Да? Самое главное, Наташа, на этом пути – это встретить Шри Гуру, действительно. Вот поэтому вы, серьезная бхактини, молитесь, чтобы встретить Шри Гуру на своем жизненном пути. Вот. И ученик сравнивается с человеком, который сидит в колодце и в ведре, и Гурудев тянет его. Тянет вверх. И мы вчера смеялись, что ученик начинает замечать разные вкусные грибочки на стороне этого колодца, на стенах этого колодца. Даже ягодки там растут. Самые разные. Вот если покопаться, знаете как? Можно много чего увидеть. Вот. Но Гурудев говорит, не смотри туда. Смотри только вверх на свет. Там, откуда исходит свет этого предназначения. Так вот, гуру, он постоянно тянет, постоянно крутит это колесо и ведро. Веревка наматывается на колесо, ведро постепенно поднимается. Вот так мы совершаем садну. И станем, то есть я стану, я знаю, не могу говорить за всех, но я стану когда-нибудь Мадьяма Вайшнавом. То есть среднего уровня. Мадьям, преданный среднего уровня, он обладает четырьмя видами взаимоотношений с четырьмя видами личности. Так? В 11 главе, в 11 песне Шримад Бхагаватам Махарадж Ними дал наставление девяти югендрам о трех видах преданных, в том числе вот этот стих. Как он там? Према Майтри Крипа Упекша. Как он там начинается-то? И Ишварета Дадинешу, Бали Шешу Двишатсуча, Крипа Майтри Упекша и Акарати Самадьяма. Итак, Ишваре, Верховный Господь. Да, четыре вида личности. Ишваре, Верховный Господь. Тада Динешу, значит, преданные, которые несут ему служение. Его дорогие слуги. Вишвара, Тада Динешу, Бали Шешу. Бали Шешу означает невинные люди этого мира, которым мы проповедуем, которым мы знакомим с этим возвышенным путем сознания Кришны. И двишатсу означает завистники, иначе говоря, демоны, которые говорят, что все эти божьи люди, конкретно кришнаиты, как они нас называют, это настоящее название, это вайшнавы. О, кто-то слушает, да? Они, можно сюда поставить, они как бы представляют другую традицию, чуждую нам и так далее, много разных аргументов. Вот это балишеш, то есть это завистники. Поэтому к этим четырем видам личности у вайшнавов или преданных среднего уровня существует четыре вида взаимоотношений. Према или любовь они испытывают к Ишваре, то есть Господу. Према, значит, к Ишваре мы можем сопоставить, значит, четыре перечисленных в первых двух строках и четыре элемента перечисленных в последующих двух строках. Значит, према майтри крипа упекша соответствует Ишвара тададинешу балишешу двишатсу. Вот, не смущайтесь, что столько санскрита, просто если вы помните этот стих, будет легко, если нет, то пытайтесь уловить смысл. Значит,
Ишваре, по отношению к Господу, у преданного есть према, преданного средняя категория. Вы можете спросить, каким образом према, если он еще не достиг према? Према значит чистая любовь, значит у тебя уже духовное тело, и ты занят в Кришна-лиле постоянно. Это вершина, сладостная, с прайоджана мы говорим, высшая цель. Вершина нашей практики. Каким образом это према может быть у него в сердце, если он еще садака? Ответ такой, что према, она как цветок распускается и проходит через разные этапы развития. И поэтому пусть у него ништха рути или асакти, твердая вера, глубокий вкус или экстатическое влечение, в которое перерастает глубокий вкус, все равно он имеет это к Господу, он развивает это. Затем према майтри. Майтри означает дружба, дружеские отношения. Преданный среднего уровня всегда дружелюбен по отношению к другим. Он никогда не завистлив, он никогда не недоброжелателен. Он всегда считает себя тринада писунича до тарора писунича, тише воды ниже травы. То есть смирение травинки, валяющейся на улице, и более терпелим, чем дерево. Вот это качество преданного, которого можно распознать как мадья мадьякари, да? Шри Чайтанья Махапрабху дал нам этот стих: тринада писунича тарора сахишнана амани намана дена киртания садахари. Чего молчите? Киртания садахари. Вот. То есть это четыре вида свойств, которые есть, качеств, которые есть у этого преданного. Тринада писаничина. Он смирение, терпеливее травинки. Тароры васахишнана. Даже терпеливее дерева. Аманина. Он не требует почтения к себе. Манадена. Он всегда выражает почтение всем и каждому. По этим признакам можно распознать преданного среднего уровня. Они у него проявлены. Вот. Но в высшей степени они, конечно, проявлены у вайшнава высшего уровня. Но мы продолжаем говорить в преданном среднего уровня мадьям. Вот. Слышали немножко об этом раньше, нет, Наташа? Нет, не совсем. Ну вот, это очень важно, потому что времени мало, но много чего сказать я должен. Мы вообще немножко говорим о другом, но это, в принципе, базис того, о чем мы говорим. Так вот, помните, Ишвара, Верховный Господь, к нему у преданного среднего класса есть према или любовь, проявленная в какой-то из, на каком-то из уровней бхакти, преданного служения. Затем тада динешу, значит, к преданному, у него майтри. Майтри значит дружба. Дружба бывает трех родов. Потому что преданные, опять-таки, начинающие, среднего уровня и возвышенные махабхагаваты. Чем возвышеннее вайшнав, тем редко, тем он более редок, тем реже можно его сыскать. Поэтому огромное количество, подавляющее количество преданных, они на разных-разных ступенях каништа адикара находятся. Иногда на продвинутых, иногда это может быть каништа уттам, который проходит через таранга рангини, через балансирование на волнах славы и почести. Если у него есть слава и почести, это означает, есть за что это давать. Поэтому люди привлекаются его проповедью. Вот, как правило, это уже проповедник, и люди говорят: о, ты такой возвышенный. Он внешне говорит, что нет, но в сердце думает: да, я возвышенный, поэтому мне принадлежит то, то, то и то, и то. Вот, и он потом видит это со стороны, он вспоминает разные стихи, например, из Маны Шикши, Рагунаты Даса Госвами, Пратишташа, Дришташа, Швапача Рамани, Мехридинате, Рамани, Швапача Рамани. Танцующая вульгарная женщина, собакоедка, танцует в моем сердце. Это, ее зовут Пратишта, Аша. Пратишта означает желание славы, почести. Но мы шутим по-русски. Пратишта значит нужна прочистка. Вот. Это значит нужно ее убрать со сцены, да, куда-нибудь выбросить из этого театра, да, из этого, как сказать, прекрасного, из этой прекрасной лилы. Вот. Нужно убрать, потому что она портит всю лилу. Она вносит такой расабас, такое непозволительное наложение вкусов, нарушение всего настроения. Поэтому
Вот. Это преданный среднего уровня, он думает об этих вещах, хотя он уже преодолел их, потому что у него есть очень дружеские взаимоотношения со всеми преданными. Конечно, или преданный первого уровня, его называют Пракрита Бхакта еще, преданный материалист, он отличается тем, что он не может почитать всех преданных согласно их уровням. Он не может их почитать. Часто он продвигается, признавая, что да, я не умею почитать, выражая смирение, так он поднимается на более высокую платформу, благодаря наставлениям старших уттамов и мадьямов. Итак, у мадьяма вайшнава или преданного средней категории есть три вида майтри, три вида любви, любовных взаимоотношений, дружеских взаимоотношений, которые он проявляет к трем различным видам преданных. По отношению к каништхам он проявляет, как это называется, крипа-юкта майтри, то есть любовь, которая основана на милости, которую он им дает. И они смиренно принимают. На самом деле мадьяма вайшнава — это лучший друг всех живых существ, лучший друг. Почему? Потому что он проповедник. Он знает, кто на каком уровне находится, он знает, где Верховный Господь, он знает, где Махабхагавата, и он всегда приводит обусловленный душ к Махабхагавате. Да? Волей судьбы он тоже может там, начать давать инициации, допустим, но он всегда зашикший берет своих учеников совершенно без какой-то задней мысли. Он приводит их к Махабхагавату Вайшнаву. И это должно проходить так, чтобы процесс работал, да? Иначе будут тормоза, мы знаем в истории много примеров. Так вот, дальше к вайшнавам среднего уровня, своего же уровня, у него дружеские отношения называются майтри юкта майтри, то есть дружба, основанная на дружбе, не на отношениям как младшим, но отношения как к средним, очень близкие отношения у них всегда. Очень тихие. Очень тихие, хорошо, хорошо, хорошо. Сейчас мы повысим звук. Одну секунду. Повысим уровень. У нас уже 20 компьютеров, да. Так. Рибол. Так лучше? Так лучше, Рибол. Может, у вас там? Может, вы свое колесико тоже подкрутите? Best quality. Хорошо. Значит, по отношению к другим мадьямам, у мадьяма вайшнава майтри юкта майтри означает дружба, основанная на дружбе. Дружба на дружбе сидит и дружбой погоняет. Он очень любит всех преданных. И всегда обсуждает с ними сознание Кришны. Поэтому Гурудев всегда учил нас, когда вайшнава встречаются, они должны обсуждать татву. Они должны обсуждать установленные истины. Не временные истины этого мира. Какая политика, какая погода, какие цены, какой рынок. Окей, если это часть нашей работы, если мы наблюдаем за рынком, за ценами, нормально. Какую-то часть времени уделять. Но затем, когда мы встречаемся, чтобы просто пообщаться, тогда мы обсуждаем сознание Кришны. И, как правило, в хороших сангах у преданных, когда есть какое-то время, они проводят программы. Так встречаются, поют, обсуждают, общаются. Это Гурудев всегда говорил. We're family, мы семья, мы семья. Вот. Итак, мадьяма вайшнав – лучший друг всех и каждого. И Шива Гурудев просил нас. У меня просьба ко всем. Пожалуйста, постарайтесь за эту жизнь достичь ништхи, достичь твердой веры. А ништха означает, ты уже перестаешь быть каништхой. Поэтому есть поговорка «не будь каништхой, будь экоништхой». Экоништха означает тот, у кого целенаправленная вера к своему Иштадеву, к Господу, которому он поклоняется, к методам практики, которым достигается эта любовь, привязанность. Вот. И очень дружеские любовные отношения со всеми вайшнавами. И по отношению к Махабхагавату вайшнаву, у мадьяма вайшнава существует то, что называется сева юкта майтри, то есть он служит ему в соответствии со своим положением, никогда не переходя рамки, никогда не забывая свое положение. Мадхьяма вайшнав прекрасно знает этикет, он прекрасно знает, как проповедовать. Он никогда не совершает девятого оскорбления, начиная проповедовать недостойным людям. Почему? Потому что он всегда разграничивает. Вот следующие две категории. Према майтри, крипа. Крипа, он
это милость. Он милостью наделяет балишешу, то есть невинных людей. Он проповедует только невинным людям. Он никогда не проповедует тем, кто по-украински заздростный, те, кто завистливый, по-польски даже заздростный. Вот, те, кто завистливый. Вот он не проповедует им. Почему? Потому что они носят природу демонов, имеют природу демонов, и балишешу санскритским словом обозначается в этом стихе. Поэтому он знает, как проповедовать. Если человек завистлив, он его обходит стороной, он говорит харибол. Вот он говорит, делает комплимент, типа, у вас сегодня хороший цвет лица, вы очень образованный, умный, всего доброго. Вот. Шарик, если он может принять, если нет, хорошо. Вот. А с невинными он говорит уже совсем на другом языке. Он говорит уже про Кришну. Постепенно, опять-таки на их уровне. Мадхима Вайшнав, или преднесреднего уровня, никогда не занимается Анадикара Садачаром. Анадикара Чарачаром, извините. Анадикара Чарачаром. То есть он никогда не говорит не в соответствии с уровнем аудитории. Мадхима Вайшнав – это проповедник. То есть он говорит всегда в соответствии с уровнем аудитории. Он никогда не говорит возвышенную катху тем, кто вообще не имеет зеленого понятия о том, что это такое. И в то же время он стремится к обсуждению более уместных и возвышенных тем с более квалифицированными вайшнавами, естественным образом. Вот это основа вайшнавизма, да? Вот это почтение к другим, поэтому я всегда проповедую к себе, чтобы эти качества развивались. Так вот, мы читали Харикатху Шрила Гурудева, да, распечатку Харикатхи Шрила Гурудева в Италии в 2004 году, и тема была Махат Санга. Так вот, мы сейчас охарактеризовали три вида вайшнавов, и высший вид вайшнавов – это Махат, Махабхагавата Вайшнава. Махабхагавата Вайшнава, и в 11-й песне Махарадж Ними обозначает их в этом стихе Бхагават Бхава Атманага, когда часто передвигаешься, шлоки просто вылетают страшным образом. Одну секунду. Может, кто-то мне напомнит, как оно начинается. Так. Вот сарвабутешу я паше бхагават бхава матманаха бутани бхагават ятмани еше бхагават тоттамаха. Тот, кто видит каждое живое существо в практической связи со своим Иштадевом, с Господом, которому он поклоняется, и видит потенциал, который живет в сердце этого живого существа, в практическом служении его Иштадеву, или какому-то из его выражений, то есть аватар, да, то есть если это Нрисимха Бхакта, он видит, он с планеты Господа Нрисимхи. Если это Рама Бхакта, он знает, он с планеты Господа Рама, он видит сразу. Это он видит мир совершенно, потому что все служат Кришне. Это очень-очень возвышенное положение, поэтому чтобы такой преданный мог проповедовать, он должен играть роль. Он должен играть роль, подобно актеру, роль Мадхима Вайшнава, среднего уровня. Такой преданный, самый лучший благодетель всего человечества. Да? Он может быть нитья-сидда, вечным жителем духовного мира, он может быть садана-сидда, то есть достигшим возвышенного положения благодаря проделанной практике под четким руководством. И затем, достигнув этого положения, он может быть послан Радой и Кришной, и Шри Чайтанья Махапрабху проповедовать этот материальный мир. Вот это возвышенный вайшнав. Поэтому мы должны стремиться к общению с таким вайшнавом всегда. А как его найти? Конечно, с помощью Мадхьяма. Поэтому неплохо бы поискать сперва, кто Мадхьям, кто настоящий Мадхьям. Нам даны шастры, и Гурудев нам сказал, учите эти шлоки, слушайте мою катху и возвращайтесь к ней. Изучайте установленные истины, татвы. Да? Почему? Потому что Мадхьям Вайшнав, он знает татва сиддханту и раса сиддханту очень хорошо. Вот это отличительное качество Мадхьяма Вайшнава, преданного средней категории. Он очень хорошо знает Писание, явленное Писание. Поэтому, если он начинает проповедовать, все аргументировано, все очень четко. Но так как он, как правило, под руководством Махабхагавата Вайшнава, то концепция Махабхагавата Вайшнава тоже проходит через его сердце.
Или если сам Махабхагават проповедует, он вам дает все, то есть и реальность, и качественную аргументацию, согласно Сиддханте, которая подходит для джив этого мира, для людей этого мира. Потому что порой Махабхагаваты бывают такими, что они не проповедуют. И очень трудно понять вообще настроение их сердца. Они могут вести себя внешне, казалось бы, экстравагантно, да? Как Вамшидас Бабаджи Марадж, он курил хуку, да, трубку. Или там кто-то, Гауркишор Дас Бабаджи Марадж, разбрасывал вокруг перевернутые лодки, под которой жил, рыбьи кости, чтобы его не тревожили материалисты, думая, что он рыбоед. И так далее, и так далее. Конечно, некоторые проявления, которые как бы не вписываются в рамки вайди садана. Поэтому, когда такой преданный начинает проповедовать, он притягивает к себе весь мир. Почему? Потому что внешне он ведет к себе, как обычный человек, а внутренне он житель духовного мира. И вот это сочетание двух факторов просто потрясающе. Так он может завоевать весь мир просто. Как все наши возвышенные гуру, да. Некоторые из них были на Западе, некоторые нет. Но они завоевали весь мир. Буквально за считанные годы, да. Наш гуру, да, Шрила Бхакти Валабхтиртха Махарадж. Другие, Шрила Бхакти Прамод Пурима, Шрила Бхакти Ракшакшридхар Махарадж. Не выезжали из Индии, весь мир пришел к их стопам. И так далее, и так далее, и так далее. Почему? Потому что вот это сочетание, вот этой, как саралат, этой простоты как бы человеческого общения, это такая глубокая бхава в сердце. Вот это потрясающе. Поэтому мы стремимся к Махатсанге. Поэтому наш Шрила Гурудев, я помню, мы были на этом итальянском фестивале, многие из нас были поражены просто глубиной катхи. Вот тот фестиваль 2004 года был первым, когда Гурудев перестал ездить по Европе из страны в страну. До 2004 года он ездил, как правило, 4-5 стран. Англия, Франция, там, Германия, Голландия, Испания, еще Италия. Вот. А потом Гурудев... Кто-то ему сказал: «Гурудев, может быть, вам уже не нужно так много ездить? Может быть, мы соберемся все в одной стране и послушаем вас?» Он сказал: «О, вот сейчас вы угадали. Вы угадали, что действительно я бы хотел». Поэтому с 2004 года были ежегодные европейские фестивали. Вот. И иногда бывали российские фестивали. Да? В том же году, в 2004-м, был Волгоград. Тоже очень серьезный был фестиваль. Так вот... А в 2004 году Гурудев прилетел из Баджара, из Калифорнии, из Штатов, и вот он там начал эту тему Махатсанги и продолжал ее в Вербании, на берегу озера Маджоре, в Италии. И он углублял и углублял, и каждый раз это было такое открытие. Если вы заметили, вся проповедь наших ачарьев, да, она основана на шлоках, на стихах из Писаний. И когда... Вайшнав, он глубоко исследует каждую шлоку, это так потрясающе. Шрила Бхакти Прамод Пури Махарадж очень аргументированно всегда цитировал многие шлоки. Это видно из его видео, да, замечательных видео. Вот. Потом наш Гурудев тоже не менее глубоко цитировал их, и каждый раз было что-то новое. Харикатха — это вечно новое, развивающееся. Харикатха — повествование о Хари, о Кришне. Всегда новое, развивающееся. Поэтому на настоящей катхе никто не спит. Впрочем, люди бывают разные. Поэтому Гурудев тоже часто говорил: «Don't sleep». Говорил: «Не спите». «Don't sleep, I will bring pillows». «Не спите, я принесу подушки». Вот, ну хорошо, я могу говорить. В некоторых сангах я могу говорить очень, как Харьков, Тернополь, в этих местах. Никто не спит, вообще никто не спит. Свидетельство это серьезной практики, поэтому я очень рад и горд, что у меня такая возможность. Так вот, Гурудев начал говорить о Махатсанге, и вчера мы читали немало стихов, но сегодня мы подходим к месту, где Гурудев процитировал одну легендарную шлоку. Мы упоминали ее вчера, но так как у нас есть наши новые друзья, и также для старых друзей неплохо услышать еще раз, вот, давайте ее процитируем. Вот, я думаю, вы поддержите хор. Шрила Гурудев цитировал этот стих, который... Шрила Рупа Госвами внес Бхакти Расамрита Синду, это формула Шудда Бхакти, чистого преданного служения. Анья биласита шуньям гьяна карма дьянавритам анукульена кришнану шиланам бхакти руптама. Гурудев говорит здесь о том, что он ее процитировал в связи с тем, что я хочу напомнить, на чем мы остановились вчера, что Гопа Кумар,
Да, герои Брихат Бхагаватамриты Шрила Санатана Госвами. Рассказал историю своей жизни своему ученику, мадхурскому брахману по имени Джана Шарма. Он рассказал историю своей жизни, своей практики. Он путешествовал по всем мирам, он прошел все миры. Он вечный спутник. Но ради лилы, ради игры, чтобы объяснить людям достоинство каждого из миров, духовных проявлений, он провел Гопа-кумара, Кришна, провел Гопа-кумара по всем-всем мирам. Да? Начиная с лучших мест материального мира, райские планеты, Брахма-джоти, сияние, немножко читали Наташ, да, все эти. Вот. Потом Вайкунтхи, планета, где четырехрукий Нараяна, ему служат его слуги, которые в таких же образах. Затем Айодхи, лучшая планета, лучшая Вайкунтха, это планета Господа Рамы, и затем выше. И, наконец, Дварака, Матхура и Галока Вриндавана, конкретно Врадж, где он встретился со своим возлюбленным Гопалом Кришной, его возлюбленным Иштадевом, его Господом. Вот. И затем он рассказывает историю своей жизни Джана Шарме. Я тут выслушал очень внимательно, хотя мало что понял, говорит Гурудев. То есть, вот. Но затем, видя, что у него нет еще осознания, этой реализации осознания, Гопа-кумар положил ему руку на голову. И тут же все осознание пришло в сердце Гопа-кумара. Не просто осознание означает духовное тело у тебя просыпается. Оно активизируется, оно начинает действовать. Ты начинаешь служить Кришне, начинаешь не просто видеть его, как йог в медитации, а ты вместе с ним, все делаешь вместе с ним. Ты на равных с ним. Он может даже возить тебя на загривке, потому что ты выиграл в этой игре. И поэтому сейчас очередь Кришны возить тебя. Вот он может сделать все для своего преданного. Так вот, это вайшнава крипа, это пример милости вайшнава. Вайшнав может дать такую милость. Поэтому, когда Гурудев нам клал голову, руку на голову каждому, вот так вот, и вот так вот, и вот так вот, и вот так вот по-разному, детям тоже вот так, нельзя недооценивать. Когда Махабхагавата вайшнав это делает, это прекрасно, но высшим проявлением этого является тот момент, когда ученик получает вайшнава крипу или гуру крипу. Да, мы вспоминали вчера Куреша, ученика Рамануджачари, мы вспоминали вчера и Гопа-кумара. Так вот, Гурудев говорит, не имейте сомнений в то, что путь, который прошел Гопа-кумар, истинен, и то, что он, та милость, которую он даровал Джана Шарме, тоже истинна. Не имейте сомнений в этом. Вот. Почему вы не верите в это? Он чувствует настроение аудитории. Многие преданные слушают, но или не понимают, о чем речь, или какая-то тень неверия может проскользнуть по их сердцам. И Гурудев смотрит и сразу фиксирует это, понимаете? Вот. Подлинный гуру, видите, он как Кришна в том смысле, что он всепроникающий, он всеведущий. Он знает сердце каждого, просто сердце каждого. Сколько раз у нас были случаи, когда Гурудев читал наши мысли, он вскрывал наши сердца, я знаю, многие скажут то же самое о ваших гуру, да, и так далее. Сколько раз он просто вскрывал то, что у нас в сердцах. Я помню, Гурудев меня наказывал несколько раз. Каждый раз, когда он наказывал, он вскрывал мне сердце и вынимал то, что у тебя. Он говорил, он входил в потемки моего сознания. Однажды он мне сказал, уходи оттуда, почему ты там сидишь? Почему ты не хочешь выйти на свет? Что-то такое он мне сказал. Выходи оттуда, где ты сейчас сидишь, он мне сказал. Он просто увидел, в каком состоянии мое сознание, и он извлек меня оттуда. Он сказал в общих словах, но он просто, эй, уходи ты. Гурудев часто нас бил по ложному эго, спрашивая, кто ты такой? Who are you? Мы приходили к нему, и мне всегда вспоминается фраза одной преданной из Лондона, одна из гангамат, которую Гурудев... Каждый раз она приезжала в Индию, или он приезжал куда-то в Европу. Who are you? Ты кто такая? Она наконец не выдержала и сказала, Гурудев, каждый раз вы меня спрашиваете, кто я такая, откуда? Гурудев, я из Лондона. I'm from London. Вот.
Я, когда она спросила Гурудев, почему вы забываете, как меня зовут, Гурудев сказал, ты знаешь, часто я забываю, как меня самого зовут. Часто я забываю, как меня самого зовут. Когда Шива Гурудев был на Говардане, в внутреннем состоянии, когда он завершал свои лилы в ноябре 2010-го, он проявлял признаки премы. Он начинал забывать имена своих окружающих, своих дорогих слуг, Ваджината Прабху, Мадхава Мараджа. Он забывал. И он сказал, кто этот саньяси, индийский саньяси, который всегда со мной? Кто? Мадхава Мараджа? Ах, да, Мадхава Мараджа. Кто он? Где он? Позовите. А кто это? А кто этот, как он сказал, ангрежи саду, этот англичанин саду, ну, западный имеется в виду саду, проходите, который всегда со мной. Как его зовут? Враджанат. Ах да, Враджанат. Где он? Где он? Позвать его сюда. Вот. Поэтому Гурудев, он забывает порой внешнюю реальность. Так вот, Гурудев говорит дальше. Почему вы... А, поэтому Гурудев, он видит состояние аудитории, он видит сердце каждого. Поэтому он говорит, почему вы сомневаетесь? Если вы будете сомневаться, бхакти не сможет созреть, и вы не сможете стать настоящими преданными. То есть вопрос идет о вере, понимаете? Как поддерживать веру? Уцаган нищаян дарьят. Уцаган, значит, энтузиазм. Нищая, твердая вера. Дарьят, терпение. Все эти качества воспитываются в саду санги. Саду говорит нам реальные вещи. Он говорит нам о реальности, о том, как ее достичь, и учит нас терпению, что это приходит не сразу. Пройдет какое-то время, может быть, несколько жизней, несколько десятков жизней. Но мы только что спели песню «Рада Кришна Пранамар Югала Кишор» «Дживани Марани Гати Арна Химор» «Рада и Кришна, мои worshipable superiors, мои господа моего сердца». Достойно я им поклоняюсь. Предмет моего поклонения вечно из жизни в жизнь. Пусть я жив, пусть я мертв, пусть я кэт, пусть я дог. Я уже стихами заговорил. Они всегда мой свет. Всегда они передо мной. Неважно, где я, что я. Но у вайшнавов так или иначе все равно есть один приоритет. Они стремятся быть во Вриндаване. Они стремятся быть в святом месте. Не просто так. А у стоп в саду. Каждое утро перед повторением Гаятри многие преданные повторяют этот стих. Дивьям шри хари мандирады тилакам кантам сумаланвитам вакша шри хари нама варна субагам суканда пуна путам сукшмам навамбарам мималатам дивьям вахантим тану дэд шри гуру пада падманикате сивот сукам чатмана. Я представляю себя в спокойном состоянии ума, с чистым сердцем, в Вриндаване, сидящим у берега Ямуны, в храме моего гуру, у стоп гуру Пада Падма. Мое тело украшает тилак, кантималы, на теле написаны имена Рады и Кришны. Это предмет медитации преданного, он думает о своем гуру. Вот это приоритет. Гурудев учил нас думать об этом, когда давал дикшу. Всегда думайте, что вы в Вриндаване, Гурудев сказал. Мне посчастливилось, потому что вообще переводчики счастливый народ. Мне довелось переводить инициации много. Когда Гурудев в Гопинат Бхаване во Вриндаване давал инициацию, он так рукой показывал, говорил, вот как здесь, рядом Ямуна. Это вечный баджан кутир Гурудева. Он не отличен. То есть он всегда присутствует в своих баджан кутирах. Так вот, Гурудев говорит, так как у вас есть эти сомнения, вы не можете созреть и не можете стать настоящим преданным. Всегда помните, что такое чистая бхакти. Вот этот стих, который мы процитировали. Еще раз. Они обиласи тушиньям гьяна карма дьяна вритама нукульена кришну нашиланам бхакти руттама. В первых двух в стихах говорится о том, чем бхакти не является. Или это как татаста лакшина, то есть внешняя характеристика. Во второй паре строк говорится о том, чем бхакти является, то есть, собственно, сварупа лакшина, что действительно собой представляет бхакти. Анкулиена Кришна Анушиланам. Кришна Анушиланам означает взращивание
или культивация методичных планомерных усилий тела, речи и ума, направленной целиком и полностью лишь на счастье Кришны. Никаких других целей нет. Вот. Эти усилия сопровождаются проявлением различных бхав. И, что говорится в первых двух стихах, чем бхакти не является, эти усилия лишены, анья абилас означает посторонних желаний, и примесей, анавритам, значит, покрытие, как сказать, не покрыто. Гьяна, карма, адия, значит, и так далее. Гьяна означает желание слиться с брахманом, с безличным абсолютом. То, что сейчас все больше становится популярным в мире. Мы обсуждали на днях, почему, потому что у нас есть какое-то воспоминание о брахмане, мы были вблизи его. Но многие люди говорят, что я есть то, и это абсолют, я с ним сольюсь. Вот это вот адвайта вада, ее варианты, очень распространяются в мире. И бхакти должна быть полностью свободна от этой ложной философии. Это специально Кали Махарадж взял на вооружение, и поэтому Шанкара, Шанкарачарья, воплощение Господа Шивы, пришел, чтобы распространить эту философию Кали-юги. Но бхакти, чистая бхакти, полностью свободна от этого. Вот. И карма. Карма означает деятельность ради плодов. Обычно люди думают в этом мире, поработал, получил, поработал, еще получил. А можно получить и не работая. Разные есть идеи. Вот. Но в бхакти наоборот. Ты трудишься бескорыстно. Это своего рода духовный коммунизм. То есть такое, нам денег не надо, работу давай, в смысле дай нам севу, и мне ничего не надо. Надо нам наджанам на сундарим кавитам маджагадиша камай. Бава джанмани джанмани швари бхаватат бхакти рахай тукитвай. Жизнь за жизнью. Я желаю лишь бхагават бхакти. Лишь преданного чистого, преданного служения. Ничего больше. Почему? Потому что я знаю, верю в то, что это даст прайоджана, прямо. Это даст чистую любовь. Поэтому нам ничего не надо. Надо нам. Да нам значит богатство. На джанам. Джанам значит джана, значит люди, значит последователи. Не нужно нам. Сундарим, красавицы, женщины, воспетые в мирской поэзии. Ничего не нужно. Просто джанмани, джанмани. Говорит Господь Чайтанья, служить Радхе Кришне. Все. Радхе Кришна Пранама. Махапрабху. Поэтому по мере восхождения к вершине бхакти, преданные претерпевают разные проходит через разные уровни. И поэтому Гурудев говорит, не сомневайтесь в том, что очень скоро вы попадете в общение с такими возвышенными преданными, как Шрила Бхактивинод Такур, Вишванат Чакраварти Такур, шестеро Госвами, Махапрабху. Нам предстоит встретиться с ними. У нас уже возникает вопрос, а чем наш Гурудев хуже? Чем наши гуру хуже? Чем они? Это та же парампара, это означает, они продвинут нас еще дальше. Сейчас гуру дает нам требования минимальные в соответствии с нашими способностями. Обычно мы все работаем, у нас разные заботы, дети, там, тогда хозяйство, все это. Поэтому он говорит, окей, практикуйте, но приоритет за святым именем. Что бы вы ни делали, святое имя на нашем алтаре. На нашем алтаре не просто формальное изображение, так? Это божества. Но божества — это Хари Кришна мантра. Вы знаете, Харе значит Рада, Кришна и Рама — это имена Кришны. Рама означает Рада, Раман, тот, кто всегда радует Радику, тот, кто всегда играет в твое сердце. Это Рам. Поэтому чем святые имена хуже божеств? Ничем. И мы повторяем святые имена, мы поклоняемся Раде и Кришне тем самым. Поэтому, как в христианстве говорится, не повторяй, как там, не упоминай имени Господа в суе. Также и здесь мы уберегаемся от невнимательного повторения. Мы всегда мы повторяем сосредоточенно, не отвлекаясь ни на что, постороннее, экран, компьютер, разные там внешние раздражители. Всегда мы сидим и стараемся служить святому имени. С адхаром. Адхар означает почтение, означает благоговейное отношение. Да. Святое имя — это не игрушка. Я, знаете, выдумал одну поговорку. Как это? Афоризм. Харинам повторять, не жвачку жевать. Это же жвачка может делать все, что угодно. Правда, дети? Вот, но харинам требует особого сосредоточения. Поэтому вот это карма, то есть гьяна, карма, адьянаврита, значит, не покрыто. Мы повторяем Хари Кришну, мы не просим ничего, только любви и преданности.
Возникает вопрос, это очень глубокая тема, на что думать, то есть о чем думать, на что медитировать, когда мы воспеваем Святое Имя. Наш ответ обычно, то есть Гурудев обычно отвечал, вот зачем мы посещаем святые места, чтобы думать о них, в особенности о той Харикатхе, которую слушали. Да? Вот. Но для начала, конечно, очень хорошо пройти все святые места. Да? В этом году было много китайцев на нашей парикраме, большинство преданных из Китая, ну, порядка там 30-40%. Ну, конечно, бенгальцев немало. Они не понимают ничего, очень мало вообще. Мало кто English понимает. 1-2%. Вот, и куда-то их идут, они идут вот так вот. И слава Богу, как говорится. То есть самскары уже нарабатываются. Даже если это неосознанно, самскары уже нарабатываются. Потом им переведут, потом им расскажут, потом они прочитают в книге, потом они вспомнят, увидят видео, услышит аудио, все это, как сказать, накрутится. Но сперва они прошли через это место. Даже неосознанно, как даже ребенок, даже невежественный человек. Не страшно, если ты невежественный. Нет никакой как disqualification, нет никакого, как сказать, никакой цензуры, чтобы ты прошел туда. Просто нужна искренность. Вот эта квалификация для бхакти всегда — это искренность. Ты должен быть inside, outside, one. Внутри и внешне. Как там Андере Бахире Самавья Вахар, как поет Шрила Бхактивинода Тхакур. Так вот, Гурудев подчеркивает. Здесь такие золотые слова, вы знаете, в этой катхе. Я помню, но в конце Гурудев дал нам, в самом конце я скажу вам, что Гурудев сказал. Он дал нам такие вот максимы, как сказать, афоризмы. Такие вот фундаментальные просто. Он сказал несколько фраз, которые вот как путеводная нить сейчас для нас. Кто был там, вот, ну, я помню очень хорошо, тот фестиваль очень запомнился. Вот. Гурудев говорит, слушайте это очень внимательно. Что бы вы ни делали, делайте для Кришны. Будьте открытыми. Полностью открытыми. Не закрытыми ничем. Вот это вот называется искренность. Понимаете? Отсутствие задних мыслей. Потому что обычно в этом мире люди, ну, каждый, ну, сколько-то дипломат, правда? Ну, сколько-то типа, вот он работает, он думает о себе, он делает что-то, ну, как вот не продешевить, как немножко, еще немножко бесплатно что-то вот еще какой-то придаток получить, да? Ну, хорошее русское слово, урвать что-то хочется, понимаете? Вот, но преданный никогда не такой, преданный никогда не такой. Он желает давать. Желание, как Шрила Шридхар Махарадж сказал, да, желание давать. Желание давать означает бхакти. Если у тебя есть желание получать, ты бизнесмен, ты не можешь быть бхактой. Вот. Но начинающим бхактой ты можешь быть, конечно, если ты пытаешься. То есть бхакти — это всегда усилие. Бхакти всегда усилие, всегда старание. Я слышу то, что я слышу, но сейчас я не могу, разумно, все сто, куда речь, о чем речь. Но просто я пытаюсь, насколько возможно, сколько в моих силах задействовать все свои усилия. Насколько my level best, говорится, насколько позволяют мои реальные возможности. Но на пути бхакти нет ничего нереального. Поэтому невозможное всегда возможно в мире бхакти. Поэтому мукам короти вачалам, мы вчера говорили, да, слепой может прозреть, хромой может научиться ходить и карабкаться по горам, и глухой, значит, слепой может прозреть и видеть звезды, и косноязычный или немой может стать искусным оратором. Это факт, это просто факт. То есть нет никаких качеств, которые были бы препятствиями для бхакти, да. Конечно, там, если кто-то не мой, там, это очень тяжелая карма. Но тем не менее, я уверен, даже есть глухонемые, которые могут практиковать, да, каким-то образом. Все может быть. Вот. Поэтому Гурудев продолжает. Будьте открытыми полностью, открытыми, не прикрытыми ничем. И если вы хотите что-то скрыть от кого-либо, если вы хотите что-то сделать, но тайком, это означает, что вы стыдитесь того, что делаете. Глубокая мысль, я хочу повторить, смотрите. Если вы прячете что-то от кого-либо, если вы хотите что-то сделать, но тайком, это означает, что вы стыдитесь того, что вы делаете. Это означает, есть какая-то прореха. Какая-то у меня есть прореха, и я ее стыжусь. Вопрос, зачем? За тем, что я хочу казаться лучше, чем я есть. А это уже очень серьезное препятствие на пути бхакти. Это называется анартха под названием кутинати. Дипломатическое поведение. Очень опасная вещь. Поэтому
чтобы стать мадхимом, нужно освободиться от анарха. И вот эта анарха, она тонкая, она не грубая, она тонкая. Это один из видов хридая дурбальям, слабости сердца. Вот эта слабость сердца очень каверзная вещь. Поэтому мы пытаемся всеми силами избавиться путем ежедневной работы. Шрила Бхактивинода Тхакур говорит, я не помню в точности, но он говорит, каждое утро бить свой ум чем? Башмаком, а вечером чем-то еще. Бхактисиддхантасарасвати. Вот. То есть бить свой ум. Наш Гурудев сказал, вообще ум невозможно победить. Можно его бить, но победить просто путем этого избиения не очень-то возможно. Можно с ним красиво договориться, мой дорогой ум. Баджауремана, Шрина, кто поет? Шринандананда, ну подпевайте, ребята, ну. Абая чаранарамидарео. Тернопольский хор. Слаще меда. Кто-то отказался сегодня спеть эту песню. Почему? Вот. Завтра утром. Вот. Поэтому у нас нет иного выбора. Только лишь развивать эти качества под руководством преданных. Это называется сангасидда бхакти. Вот, то есть качество, 26 качеств преданного проявятся в нашем сердце под их опекой и руководством. Какое главное из 26? Кришна и Кашаранам. Полная преданность Кришне. У преданного еще 25 прекрасных качеств. Он молчалив, он всегда помогает другим, он чист, он честен, он и так далее. Но эти качества могут быть свойственны кому-то еще, кроме преданных. Но вот Кришна и Кашаранам, вот это главное из 26 качеств, если оно есть, то все качества приходят сами собой. Гурудев говорит дальше насчет того, что вы стыдитесь. Вот, он продолжает, слушайте. Если вы в саду санги, в общении с преданными, и если вы все же хотите что-то спрятать, то это оскорбление. Я всегда очень люблю вот эти вот лекции Гурудева, которые прочитаны в день Вьяса Пуджи, потому что там очень глубокие его, как сказать, изыскания на тему отношения ученика и гуру. И вот он в 2001 году на свою Вьяса Пуджу сказал, иногда ты спросишь преданного, how are you, как твои дела? Ну, Гурудев проходит через толпу и спрашивает, how are you, каждого, как твои дела? Один преданный говорит, окей, Гурудев, I'm fine. Все прекрасно, Гурудев. Мне все хорошо. Гурудев говорит, может быть, этот преданный там согрешил с женщиной, да, или он что-то нарушил, да, один из обетов. А потом он говорит, все хорошо. Это произведет эффект атомной бомбы, сказал. Поэтому вот это он имеет в виду, это оскорбление. То есть нельзя ничего скрывать. Я есть то, что есть. Вот. Поэтому у вас должна быть политика открытой книги. У вас должна быть, Харе Кришна, счастлива вам. Слушай, вот. А это перед Симатей тебе перед Гурудевом? Перед Гурудевом и Вайшнавами. Перед Гурудевом и Вайшнавами всегда. Гуру Вайшнава не отлично. Мы обычно думаем, Гурудев, все, а Вайшнавы... Вайшнава всегда, то есть особенно Шикша Гуру, но любой старший Вайшнав, то есть слуга твоего Гурудева, все, конечно, основано на личных отношениях, абсолютно. То есть те Вайшнавы, которым у вас есть доверие, да, которых почитаете как развитых, как любящих, как, ну, можете, вот. Иначе что-то ты уберегаешь, ты уже, как сказать, ты уже под властью Майи. Майя уже тебя цап, и все. Потому что у тебя вот эта вещь, которую ты не отдаешь. Ты говоришь, это мое, а вот это мое, вот это совершенно ложное, это майя, это принадлежность майя. Поэтому это анартха не уйдет, если можешь открывать. Поэтому... То есть все-таки не всем, не каждому, а только Гуру-Вайшнавам. Доверительное. Абсолютно доверительное, да. Кто относится к тебе, так сказать, да. Прямо Майтри Крипа Упекша, все вот эти вещи. Ну, потому что если всем открывать, то дурной пример заразительный, так? Если всем открываешь дисбаланс. Не каждый переваривает это все. Ну, переваривает, да, хорошо. Когда ты откроешь, я тогда буду давать больше проблем. Потому что если я хочу подойти к старшему, ему открыться, ну, он тоже хочет подойти к старшему, ему неинтересно, может быть, со мной.
Дело в том, что есть разные старшие, скажем так. Ну да. Но подлинные старшие – это те, кто всегда у стоп Махапрабху. Кто такой старший? Старший – это кто такой больше бхакти. Он может быть даже младше по выслуге лет. Я это имею в виду. Выслуга лет – святая вещь. Садачар – все должно быть прекрасно. Есть записку, манусамхита и прочее. Когда человек открывает свой недостаток человеку, или брахману, или человеку старшему, он искупает этот грех. Это и манусамхита, это и христианский принцип исповедания. Да-да-да. Это один и тот же механизм. Да, спасибо. Очень важное замечание. Так. Однако же мы продолжаем. Исповедуйтесь и покайтесь. Хорошо. Продолжаем читать. Сейчас серьезно. Харибол. Харибол. Так. Итак, у нас должна быть политика открытой книги. Ничего не прятать. Полностью вручить себя. И никогда ничего не желать. Для себя, никогда ничего не делать для себя. Нужно. Есть такое понятие, как это нить карма, да, то есть, ну, свои вот виды деятельности, домашней деятельности, в бизнес, работа, все это. Но как сказать, для себя имеется атьягара, то есть чрезмерное накопление, лолим, жадность, да, то есть превышать необходимое минимум, это уже отклонение от бхакти идет. Поэтому часто встречаешь у преданных разные коллекции, там наши проповедники замечают, там целая коллекция разных пшикалок ванных и так далее, разных люкс... То есть все люксовое, люксусовое, да? То, что является избыточным привязанностью, избыточной привязанностью к телу, это вот подпадает под эту атьяхару, подпадает под... Проясы, море. Ну и море проясы, то есть разные усилия, да? Мы что-то делаем ради бхакти, и так делаем, что... Как в том анекдоте вайшнавском, пошел проповедовать старым друзьям и выпил за компанию. Понимаете? То есть, иначе я бы не мог понять их бхав, действительно, как они живут. Понимаете? Вот, поэтому, как сказать, мы должны быть на порядок выше тем, кому проповедовать. А это означает ближе к мадхья-мадхикаре. Даже если они скажут, эй, ты такой чистенький, мы все равно не обидимся, мы выйдем из ситуации, мы скажем, как-то, чтобы одновременно и на их уровне, и на самом деле на своем уровне. Вот это качество мадхима, обратите внимание. То есть он всегда утвержден в своем уровне, Но к людям простым он подходит так, что он лучший друг всех и каждого. Помните, как шестеро госвами? Дхира, дхира, прият мане, прият каро. Они были дороги одновременно и для дхира, и для рассудительных людей, и для адхира, для глупых людей. Все их любили. Умные, глупые, образованные, необразованные. Невежественные, все любили. Вот это качество джагадгуру на самом деле. Но мадхима вайшнав – это начинающий джагадгуру. Он... Что-то потеряли? Белая кофточка – это… Шри, белая кофточка, ки, джай. Эй, Расешвари, ты без кофточки не можешь слухать? Это не твоя. Я понял. Окей. Спасибо, Наташа. До встречи, да? Вот. Можете смотреть расписание трансляции. Вот завтра утром по этому каналу пойдите в radiokrishna.ru. Там есть ссылка на трансляцию завтра утром. Завтра утром, может быть, не все знаете, у нас будет Шрипад Бхактивиданта Нейми Махарадж. Вместе лекция здесь. Так что он внезапно приезжает в Тернополь. Поэтому у нас будет лекция вместе. И трансляция тоже. Так вот, мы продолжаем. Окей. Внимание. Так. Да, политика открытой книги. Ничего не прятать. Всегда полностью вручить себя. Ничего не делать для себя. Вот мы ставили. Затем, когда вы будете в саду санги, даже моментально, по милости Гурудева, это чудо окажется для вас возможным. Но Гурудев должен быть таким же, как Сварупа, как вот этот вот Гопакумар. У него должны быть такие качества. Если Гурудев не такой, то он не сможет дать таких благословений своему ученику. Гуру может помочь ученику только до такого уровня, до того уровня, до которого он сам квалифицирован, что-либо дать.
Я думаю, Гурудев завершает эту первую часть, он говорит, вы очень-очень удачливо, что вы пришли к стопам Шрилы Бхактивиданты с вами, Прабхупада. Если вы будете слушать Харикатху и станете таким, как ты, то уже не будет важно, семейный вы человек, брахмачари или саньяси. Глубокая, глубокая вещь. Поэтому Шри Чайтанья Махапрабху сказал каждому, стань гуру, иди и проповедуй мою миссию, и стань гуру. Поэтому все равно, кто ты такой. Ты можешь быть брахмачари, саньяси, ты можешь быть домохозяином. Домохозяин тот же саньяси, Бхактивинод Такур. Да, Шривас Такур. Иногда преданные говорят, ну вот семья затягивает. Но подлинный грехастый, сильный, он как саньяси. Это не означает, что он фанатик никаким образом. Мати и Мавайшнав никогда не фанатик. Фанатизм – это качество конечно. Вот. Но если преданный идет на Мати и Мавикару, серьезный грехастха, он одновременно социально очень активен, в том смысле, что он все его соседи, все его сослуживцы, все его родственники знают, что такое Кришна Прасад. Очень хорошо, прежде всего. Is there anyone hungry? Если кто-нибудь голодный. Его дом – это не просто дом, это проповеднический центр. Как правило. Неформальный. Я не говорю формальный, там, регистрированный, это было бы все эти. Нет. Просто сама атмосфера. Да. Ты приходишь к нему – это храм. Это храм. Сделай из своего дома храм – ты будешь мадьяма грехастхой постепенно. Да. Итак, здесь я сейчас начал вторую часть этой катхи Гурудева. Гурудев цитирует одну очень важную шлоку из 11-й песни. Ох уж это 11-я песня. Уж больно важная. Мне кажется, в следующий раз приеду, 11-ю песню будем читать. Потому что Гурудев очень любил ее читать. Когда-то мы читали, помнишь, в Армении и в Грузии 11-ю песню, в 10-м году. Она и есть, но в таком не отредактированном переводе. Есть у меня, но в таком плохом русском. С комментариями. Прабхупада, все. А, нет, после. Бибити. Окей. Значит, в конце 11 главы 11 песни. Кришна говорит Уддаве, дорогой Уддава. Вы знаете, 11-я песня – это Уддава-гита. То есть продвинутый, развернутый комментарий на Бхагавад-гиту, по сути. Да? И Бхагаватам тоже вот основные моменты татвы. 11-я песня – это как корона Кришны. То есть без понимания 11-й песни невозможно понять 10-ю. Закрепительная вторая. Да. Да. О, хорошо. Вы, наверное, фотолюбитель, нет? Хорошо. Окей. Значит, он говорит, о, Уддава, так как ты мой слуга, дорогой друг и благожелатель, я сейчас открою тебе самое сокровенное знание, так же, как в Гите оно раскрыто, так же в 11-й песне оно раскрыто. Агайтататпарамам гувьям шринвато ядунандана сугопьям апивакшьями томме бриття сугритсака. Я скажу тебе, расскажу тебе это самое сокровенное знание. И в 12-й главе Кришна говорит Шри Бхагавану Вачам. Народхаяти мам його на санкьям дарма эвача на свадьяя стапастьяго неста путрам на дакшина ратани ягьяс чандам си тиртхани ниямая маха тад ятхава рундхе сатсанга сарва санга пахохимам. Дорогой Уддава, ты очень дорог мне, так как ты мой друг и главнокомандующий советник. Я открою тебе самое сокровенное знание. О, друг! Общение с моими самыми возвышенными преданными разрубает на части все желания мирского чувственного удовлетворения. Это возвышенная махат-санга, общение с чистыми преданными может подчинить меня себе. То есть Кришна, он всегда во власти своих преданных, настоящих преданных. И он стремится познать их сердце. Главным образом Шримати Радхики, конечно. Но любой преданный, садака, он способен подчинить себе сердце Кришны на очень возвышенном уровне. Что дальше Кришна говорит? Это сам Кришна признается. С другой стороны, философское исследование, благочестие, йога, воспевание ведических мантр, принятие отреченного уклада жизни, совершение суровых аскез, раздача милостыни, ненасилие,
следование наставлениям практики йоги, принятие обетов, посещение святых мест и принятие омовения не могут подчинить меня себе, эти виды деятельности, которые благоприятны, конечно, для бхакти, сами по себе Кришну подчинить себя не могут, не могут захватить его сердце. Лишь только махат-санга, лишь только саду-санга, общение с возвышенными вайшнавами, может подчинить себя Кришну. Вот это очень глубокая вещь. Потому что... Очень много стихов, Есть один стих Махараджи Джадабарата тоже. Да-да, осыпать себя пылью со стоп. Вот это все перекликается. Вот. Гурудев говорит, вы должны тоже думать так, потому что эти виды деятельности, которые здесь перечислены, не могут помочь вам без саду-санги. И они не могут вам помочь до такого уровня, как может помочь саду-санга. То есть саду-санга идет во главе. Она идет как председатель собрания, она идет как предводитель, главнокомандующий всего войска, как дирижер в оркестре. Саду-санга руководит всем. Поэтому то, что мы совершаем, должно быть подчинено саду-санге. Поэтому если преданный что-то делает, где-то служит, мы всегда интересуемся, а под чьим руководством? А на каком основании? То есть, как обычно люди в этом мире, а на каком основании? Так вот, в мире бхакти все идет, а на каком основании? На основании твоей саду-санги. Кто твой авторитет, кто дал тебе указания? Гурудев говорил нам, выходите и пойте на Грасанкиртану. Да? А мы спрашивали, ну, Гурудев, ведь мы поем на Махапарадху, что будет толку? Так будут спрашивать преданные без глубокой веры в Шри Гуру. Гурудев отвечал, это мое наставление. Точка. Это означает, в этом уже сарва-сиддхи, все совершенство есть. Поэтому если мы будем выходить и просто делать то, что Гурудев дал с верой, глубокой верой в него, это уже будет самим совершенством. В принципе, как в зародыше, в начале. Потому что в этом есть шрадда, потом будет ништха, и затем когда-нибудь прямо. В этом уже есть начало. Так же, как семя посажено, окей, семя посажено, точка, зафиксировано. Как я в детстве однажды посадил апельсин, знаешь, в Асешвари. Деревья сажали когда-нибудь, нет? Что-нибудь сажали в горшочек, нет? Сажали. Ну вот, я посадил апельсин в детстве. Он у меня пророс месяца через 3, вот, был большой праздник. Но я посадил семя и обозначил, как сказать, написал. Как называется, господи, наклейку сделал, апельсин, и наклеил на этот горшок. И вот он, горшок стоял, и ко мне друг пришел в гости и говорит, да, мощный апельсин у тебя, тот же посажен, у меня же есть в него вера, правильно. Так вот, также смешной пример с апельсином. Я думаю, если человек посадил апельсин, сознательно он ждет, пока он вырастет, он же вот такие вот жесты делает, предвкушает, чтобы он вырос, чтобы он показался. Ну, проклюнулся такой вот маленький стебелек. Счастье-то, Господи, что праздник дома. Так же и бхакти, правильно? Поэтому мы верим. Гурудев сказал, Гурудев посадил семя, мы поливаем. И поэтому со временем оно прорастет. Также его наставление. Мы идем на Нагара Санкиртану, мы распространяем книги. Дай Бог, чтобы эта практика продолжалась. Очень важно. Это очень важная практика, поэтому я все время вдохновлял преданных печатать книги, печатать. Да, Россия, Украина. Кто может, пожалуйста, печатайте и распространяйте. Это важно. Также в электронике все это можно делать. Можно раздавать книги людям бесплатно по электронике, по форумам. Что угодно. У всех сейчас эти штуки. Телефоны, читалки и так далее. Что я хочу сказать. Что со временем это станет совершенно. Сейчас мы вкладываем шрадду. Гуру ништху вкладываем. Потом станет осознанная вера. Глубокая вера, ништха. Затем станет когда-нибудь ручи асакти. Павой премой. Вот. Поэтому вы все должны думать так. Махат-санга – самое благоприятное
деятельность для продвижения в преданности Господу. Если вы пытаетесь подчинить себе ум и чувства, то это можно эффективно сделать только в саду Санги, иначе нет. Ум и чувства себе подчинить невозможно. Йоги бьются. Но ты идешь к саду, ты склоняешься перед его стопами, говоришь: «Гурудев, пожалуйста, снимите у меня это». Он кладет руку на голову. They will go. Анартхи will go. Анартхи уйдут. Мы это делали, мы подходили к Гурудеву. Гурудев, анартхи и так далее. Руку на голову, они уйдут. И они уходили, мы видели, как они уходили. С помощью милости Гуру во Вриндаване, на Картике, можно достичь потрясающих результатов, потрясающих. Гурудев в начале Картики говорил нам: те, кто идут эту парикраму, у кого есть шрада, они обретут ништху. Те, у кого есть ништха, обретут ручи. Те, у кого есть ручи, обретут асакти. Те, у кого есть асакти, обретут бхаву. Те, у кого есть бхава, обретут прем. Он говорил, это правда. Нельзя сомневаться. Но если нет каких-то предпосылок сейчас, чтобы это было, если мы не видим их вокруг себя, то разбить голову в кровь в молитвах. Чтобы это было, это будет, должно быть. Потому что процесс работает. То, что мы не верим, наша проблема, но процесс работает. Он должен работать. Если он не работает, значит, это не процесс. Процесс должен работать. Лампочка должна гореть, иначе это не лампочка. Поэтому нужно поискать. Может быть, там не та резьба, знаете, как сейчас бывает. Может, она меньше диаметром. А может, это вообще британская индийская система, где нет резьбы, кто знает. Может, купить новую лампочку. Но лампочка правильная, розетка правильная. Значит, должно иметься в виду. Гнездо правильно. Значит, должно работать. Чтобы заработало, нужно, наверное, встать на лестницу и закрутить, правильно, и щелкнуть. Тогда заработает. Потому что процесс бхакти работает. Но он работает в саду санги. Поэтому никто не имеет права плакать, что нет саду санги. Нет саду санги, нет. Молись. Это сила. Божество даст эту силу. Почему нет? Ну вот. Если кто-то принял саньяс, но у него нет преданности или сильной веры в осознавшего себя гуру, то при вот эти вот виды деятельности все совершаются безрезультатно. Ох, это очень серьезно. Ты можешь стать кем угодно, саньяси, полубогом, кем угодно, суперстаром. Но если у тебя нет этого, нет веры в саду сангу, нет веры, нет, как сказать, желание следовать наставлениям гуру, что с этого толку? Карма анга, тут же. Ты получаешь славу, почести, пратишту, получаешь погоны, еще что-то получаешь. И так далее, и так далее. Поэтому Гурудев говорит, внешняя деятельность сама по себе не может помочь. Поэтому без саду санги это не бхакти, бхакти аббас только. Бхакти аббас только тень бхакти. Поэтому в саду санги все идет. Совершение ведических жертвоприношений, разведение садов, строительство детских школ и так далее, защита коров не может помочь. Дакшина, если ты приносишь деньги Гурудеву, сама по себе не может помочь, если ты не даешь сердце. Что с того, что ты предлагаешь эти лепестки во время Вьяса Пуджи, если ты не даешь сердце? А не даешь сердце, значит, не даешь главного органа. Самого главного не даешь. Это означает... Много нулей без единицы впереди. Поэтому если не будешь служить внутренне, в общении с преданными, тогда чистая бхакти не придет к тебе. Только в их общении ты можешь научиться, как подчинить себе Кришну за считанные секунды. Саду может тебе научить, как подчинить Кришну себе за считанные секунды. Это катха, которая перевернула нас тогда, в 2004-м, я помню. Это было просто потрясающе. Все просто, как сказать, было насыщено, как грандиозная симфония. Все, вся атмосфера была вот такой, все сидели пораженные. Я помню. Так же бывало на Картику, но вот этот итальянский, я не знаю, как-то он мне врезался. Может, кто-то тоже вспомнит из тех, кто там был, из русскоязычных мало кто был. Вот. Иначе.
поститься в день Экадыши, поклоняться полубогам или даже божествам Господа, повторять Брахма-гаятри и другие мантры, принимать омовение в Ганге. Сами эти виды деятельности не помогут вам. Но только сукрити на почве кармы, если это не в саду Санги. То есть не под руководством махат преданных, не с верой в их наставление. Господь Кришна также говорит истину. То есть он всегда упоминает, всегда подчеркивает, что нужно говорить истину, не красть, быть отреченным от этого мира. Но одна лишь эта деятельность, не убей, не укради, и будь отреченным, не поможет. Без махатсанги, даже экадыши, будет кармической деятельностью ради результатов. Пусть вы таким образом обуздаете чувства, но последующая деятельность вас привяжет все равно к результатам действий. Махат Санга должна быть включена в эти деятельности, чтобы она принесла подлинное благо. Если вы пренебрегаете Махат Сангой и если вы пренебрегаете и Махат Сангой, и Асад Сангой, то есть вообще ни с кем не общаетесь, ни с Сад, ни с Асад людьми, ни с Махабхагаватами, ни с пьяницами, ни с кем не общаетесь, даже это не будет благоприятно. Иногда люди сидят поодиночке, медитаторы, медитативный вид практики, ни с кем не общаются, вообще ни с кем. Неблагоприятно, не принесет результата. Если кто-то пренебрегает асад-сангой и в то же время пренебрегает сад-сангой, в этом нет никакой пользы. Это не только бесполезно, но и опасно. Это потому, что человек вновь привлечется асад-сангой. Ну, сколько падших йогов, смотрите, да, в истории. Они все одиночки. Но Бхакта никогда не одиночка. Почему? Потому что помните, что такое мауна, что такое обет молчания, да? Наш Парам Гурудев говорит, вы подошевали. Воспевание святого имени в обществе саду. Это харикатха. Это мауна, это подлинное молчание. Но есть, значит, мало одиночки. Это совершенно другой уровень. Это совершенно другой уровень. Вот Гурудев говорит для нас... Конечно. Ватишна в одиночку. Есть песня, знаменитая песня Шрила Бхактисиддханты Сарасвати «Душ-таман». «Душ-таман» в толстом песеннике есть. «О, ум, не думаешь, что ты такой продвинутый? Да? Ты думаешь, что ты можешь совершать унизный баджан? На самом деле, о чем ты думаешь? О тех же канах и камени, женщинах, деньгах? На самом деле, если проанализировать, о чем я думаю? Да? Часто преданные любят уединяться во Вриндаване и так далее. Как правило, ничего хорошего не доводит. Потом более старшие могут задать дружелюбные вопросы. А почему ты не живешь в храме? Очень важно, очень важно. Ладно, там семья, там семейная. Семья – это другое, это ячейка, там, как сказать, поддержка, взаимная поддержка. Но если кто-то не женат, должен жить с преданными. Должен жить с преданными. Конечно, часто бывает так у нас, да, особенно в наших сангах, да, в матхах, как правило, нет инфраструктуры. Где-то создаются какие-то спорадические ашрамы, да. Вот. Но обычно нет инфраструктуры. И преданные порой просто гибнут. Просто майя их, и все. Нет практики, затягивают. Сейчас, конечно, есть там разные юстрим, там вот эти вещания наши. Вот поэтому мы очень рады, мы тоже служим, у нас каждый раз больше и больше. Сейчас уже почти за 20 компьютеров нас смотрят, то есть я имею в виду. Очень хорошо. Преданные сидят поодиночке очень часто. Интернет-то почти у всех есть сейчас, поэтому важно. Электронная садусанга. Гурудев говорил, отвечал на вопросы, когда его спрашивали, что мне делать, я один в своем городе. Я спросил Гурудева на первом даршане. Гурудев, я один в своей стране. Но there are so many devotees in neighboring countries. Столько преданных в соседних странах. Вот. Поэтому он также говорил, я помню, одной преданной говорил, обложи себя книгами со всех сторон. Сейчас электронные все эти медиа, все это гораздо, как сказать, может двигаться и в прямом эфире, и все эти вещи, аудио-видео. Вот. Опасно. Да-да, асад-санга. То есть фактически это человек, который остается один, но в асад-санге и загрязняет ум и сердце.
Мауна, все это говорил? Наши чарьи говорили в своих молитвах. Шикшаштаки. Комментарий на Шикшаштаку. Шрила Бхактивинода Тхакур поет в этой песне. Пашупакши хой, Пашупакши хой, таки сваргина ванирое, тава бхактираху бхактивинода хридое. Пусть я буду в раю или в аду, пусть я буду птицей или зверем, пусть преданность к тебе постоянно остается в моем сердце, в сердце Бхактивиноды. Вот. Итак, наши ачарьи все желают Махатсанги. Ну что же, мы так много сегодня рассказывали, что и так как были некоторые новые преданные, я должен был говорить о более базовых вещах немножечко, поэтому мы не закончили эту тему, завтра завершим, и завтра в особенности мы остановимся. Я же планирую остановиться на учении Шрилы Рупы Госвами немножко, если позволит время. Вот. Но у нас приятный сюрприз завтра, Шрипад Неми Махарадж будет, он будет участвовать в лекции с утра. Он смиренно сказал, можете меня использовать как захотите. Вот, но у нас трансляция, говорю, Неми Махарадж, я объявлю, вы можете присутствовать. Вот, поэтому лекция с 9 до 12 по Украине, в Москве, соответственно, с 11 до 2 дня. Сейчас можно задавать вопросы. Были какие-то попутные вопросы здесь, в Тернополе. Ой, 28 компьютеров. Боже, невероятно. 27 минус наш. Вы можете задавать, пожалуйста, пишите в чате. Больше всего я проверяю Ustream или Ustreamский чат или на Skype кто. Также в мейле кто-то хочет задать вопрос. Mail.ru. Можете задать. Ну, контакт можно тоже проверить. Если есть какие-то вопросы, замечания, пожалуйста, слушаю вас. Тернопольские, преданные, львовские. Харибол? Харибол! Неужели ничего нет? Ты мой ангел. Хорошо, ты задашь сегодня вопрос за все свое время, которое мы были вместе. Однажды во время Харикатхи, по-моему, сокровенный инстинкт Бхагаватам, там это отмечено, что для начинающего преданного, для конечного Атхари, очень важно постоянное стабильное общение с чистым преданным. Вот в чем суть именно, почему он чистым. Именно вот про конечного Атхари говорю, обязательно. Ведь он может же, обычно же кажется, что мы получаем садху-сангу через Матхьяма Атхари. А Гурдев именно вот это удаление. Как он сказал, постоянно, да? Он сказал, обязательно. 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 Вот. Когда мы спрашивали Гурдева, может быть, не мы, но другие преданные, спрашивали Гурдева, сколько вашей санги вы нам советуете принимать? Гурдев говорил, приезжайте один раз в год в Индию, ну, парикраму, и я приезжаю в вашу страну. Вот этих двух раз в год достаточно. Двух-трех раз в год. В принципе, достаточно. Это махат-санга. Вот. Остальное время проводится в обсуждении катхи, которую ты услышал, в проповеди. Ну и также там общение с Мадхвами Вайшнавами, какими-то доступно, которые в линии Махабхагаваты. И они объясняют то, что он говорил. Вот и вся модель. Вот. В отсутствие постоянной махат-санги идет агрессивный поиск, идет молитва, идет культивация, идет вот это вот рвение, понимаете? Борьба. Борьба. Мы должны бороться за это. Это борьба, не просто плыть, эй. Бхакти никогда не эй. Никогда. Никогда не спустя рукава. Кстати, засучить рукава, да. Всегда засучить рукава и работать. Бхакти никогда не эй. Нормально. Ну нормально и будет тебе нормально. Будешь посредственно, посредственно жить. Ну зачем посредственно? Мы достойны гораздо большего. Каждый должен понимать, мы достойны гораздо большего. Должна быть жадность, желание. Если его нет, то что? Поэтому, как там Гита 9, одна из четырех слов параспарам. Мои преданные встречаются, обсуждают мою славу. Тушантича, романтича. Они обсуждают, они черпают наслаждение в этом. Они просвещают друг друга. Нама, рупа, гуна, лила, все это обсуждают. Поэтому, вот. Поэтому мы должны стремиться, мы должны... Желать. Еще какие-то вопросы у кого-то? Ден Шаран Прабу что-то хотели. Окей. Okay.
Сададананда Прасвами. Пожалуйста, расскажите о нем, потому что в нашем... Я еще не пришли, не знаю. Сададананда? Сададананда с вами. Это ученик из Германии, ученик Бхактисиддханта Сарасвати. О, Харе Кришна. Он получил Харинама Дикшу в 1933 году от имени Бхактихриды Бон Махарадж и Тиртха Махарадж. Бон Махарадж дал дикшу от имени Бхактисиддханта Сарасвати, а Тиртха Махарадж Харинам. А в 1934 году Сададананда имен получил Бхактисиддханта Сарасвати. Там еще какой-то у него сложный жизненный путь, и в Индии. Там всего-то в лагере для военных пленных. Ну, он еще летчиком мог перед этим. Да нет, не тоже летчиком. Это как его зовут? Эрнст Георг Шульце. Эрнст Шульце. А, и западный предмет. Да, это немец. У него такая очень хорошая харикатха, она выложена на Фейсбуке. Есть страница его. Сададананда с вами. И там есть и русскоязычный отдел, и англоязычный. Там очень много такой. Он был такой, как лезвием врезал. Он жил в Германии или в Индии? Он жил в Индии. Он принял саньясу, он был саньясом от одного из учеников Бхактисиддханты Сарасвати. И потом у него была очень долгое время малярия. И мы посылали даже многие преданные помощь, он жил в Калькутте. И потом для лечения он уехал в Базель. В Швецию. В Швецию. И там уже он дожил свои годы в Швеции. Очень тяжело было. Вот оно что. Малярия. Да, Шри Сададананда с вами, Прабху ки джай. Спасибо, что вы сказали. На Фейсбук у него страница очень много, харикатхи и биографии, там очень интересно. На чьей, на вашей? Фейсбук, вообще страница есть. Фейсбук. На моей тоже есть ссылки, там можно, я сегодня выставил. Его страница есть на Фейсбуке, Сададананда с вами. Да, и на моей странице куча таких мелких курсов, там очень хорошая харикатха. Книжка есть такая, «Путешествие в неизвестную Индию», да? А это написал... Уже его ученик. Который был летчиком. Не, это не тот. Очень хорошая книжка, как они из Прабхупады встретились, как они были. Большое спасибо. Я ничего не знал. Фейсбук, вот это на моей странице. У вас есть друзья, там есть. Это можно найти посмотреть. Хорошо, спасибо. Очень глубоко. Больше всего он с Бхактихридой Бон Махараджем. На досуге, которого нет. Пожелайте мне досуга. Ну, харикатха очень интересно. Ну, очень здорово. Так, да? Пускай. Не треба. Он всю жизнь переводил всю жизнь. Бхактисиддханта Сарасвати, он, в принципе, служил шастрам. Он переводил Бхагаву там, переводил. Хорошо, хорошо. Большое спасибо. Если кто-то хочет еще задать вопросы, последняя возможность. Так, сейчас я посмотрю чаты. Помню, последний он сказал, когда я ехал на по приглашению одного Махараджи, ехал туда на слоне. То есть он послал слон, покинул, но назад я шел пешком. Бескомпромиссный. Шел на слоне, ехал на слоне, а обратно шел пешком. Конечно, пример саньяса. Окей, Харе Кришна, спасибо. Завтра в 9 утра по Украине, 11 по Москве, вместе со Шри Патнами Махараджем. Гор Премананде! Yeah.